идя по жизни, я все время пытаюсь сделать анализ и всем объясняю, что вбросы всегда были и будут. И то, что читаешь, это не всегда святая правда, это видение автора. Просто мы должны наше общество научить понимать и отличать. Мы должны хоть чуть-чуть изучать историю конфликта. Вот мы сейчас своим бойцам, прежде чем совещание начинать, объясняем небольшую. Когда слышим с федеральных каналов, мы пришли помочь. Это режет слух. Но как мы пришли помочь на свою же землю? Но мы сами себе противоречим. Мы взяли карты, которые пользовались поляки в 17 веке. Для них они специально наняли француза, который рисовал карты, потому что они готовились к конфликту с Российской империей, понимая, что Российская империя расширяется, усиливается. И вот была Польша и была Русская империя. Вот мы не нашли ту прослойку, которая называется Украина. Это не в наших картах, это в картах поляков 17 века. Не было там этого. Но когда в 2014 году я пришел в Донецк, в воинской части висела картина и написано 400 тысяч лет до нашей эры Украина. Мы над ними смеялись, мы им это позволяли. Но вы представляете, ребенок родился белой книгой, и 30 лет он живет в этом. А мы смеемся у себя здесь, мы туда ничего не говорим. Мы смеемся, они неграмотны, а они в этом растут, и они свято в это верят. Они другого не знают, другого не видят. Поэтому тут наша вина. Но от того, что мы были виноваты, это не значит, что теперь мы должны земли раздарить. Там не одно поколение костей хранится, и не только эта территория принадлежит России. И когда там пытаются какие-то европейские страны там какими-то кусками карт, каких-то небольших отрезков жонглировать, тогда мы в этот момент должны доставать те карты, которые истинные есть карты.